в Петербурге снег и дождь, то -20, то +8. Что за окном, не разберешь. Все сразу, и зима, и осень. А что на улицу надеть? Калоши зимние, быть может, и куртку, чтобы в ней суметь не пропотеть и не замерзнуть. Нас Питер удивлять готов. Нельзя к нему вот так привыкнуть. То штиль, то тысячи ветров, то жарко, то вдруг холод дикий. Сегодня мы в снежки играем, а завтра бегаем по лужам. Погода тоже понимает, что жизнь разнообразие нужно. Кружится снег над матушкой Невою, по капюшону вьюжатся плетьми, всего-то локоть между головою и тем, что я пред Богом и людьми. Почти ничто для холодов и мрака, даль без границ, непознанная мной. Метель кружит, как белая собака, ложится в ноги искренней земной. А до весны всего 17 дней. Повыше нос, друзья, какая малость! Уже чуть-чуть теплее и родней, в сугробах небо синее продалось. Еще под белым панцирем Нева, ощерившись старосистыми льдами, бежит туда, где к вечеру едва сквозь облака закатными цветами просвечивает будущность зимы. Где март грядет легко, неотвратимо, где очищает души и умы весенний флёр так солнечно и зримо. Где табунами облачных теней поля полны, как явный знак свободы. Где много-много долгих теплых дней, ну а пока метёлкою погоды. Февраль сгоняет облака, ему видней, что он еще сумеет выдать на исходе. А до весны всего 17 дней. Давай рванем к ней по любой погоде.